Согласно приметам, монета, найденная под ногами, приносит богатство в дом. 3 апреля отмечают День придумывания хороших примет. И в связи с этим мы решили узнать у жителей округа, в какие приметы они верят. Ну, в принципе, да, я знаю приметы, что если черная кошка перебежала дорогу, то это, значит, какому-то несчастью. Я вроде как разумом не верю, но по правде я держу в кармане фигу. Но если вернулся домой, то есть вышел и вернулся домой, то нужно показать себе в зеркало страшную рожу. Я обычно показываю себе язык и выхожу обратно так. Ну, такая примета есть, как ночью мусор не выносить. Плохая примета, денег не будет. Черная кошка, да, поплевала там через плечо, и все нормально. С пустым ведром, если кто-то проходит, нехорошая примета. Если молодой человек встречается, поздоровался, это хорошо, на удачу. А если пожилой человек идет навстречу, лучше вернуться, посидеть какое-то время, потом выходить дальше идти. Вот. И кошка перебежала, и пустое ведро, и если вышел из дома и возвратился, вот, всегда оправдывается. Потом это старинные приметы, из поколения в поколение передаются, и все это осуществляется, поэтому надо верить. Володя, а ты веришь в приметы? А я верю.